В общем, все. Открутили болты по контуру, открутили железную защитку и скинули коробку. Маховик с корзиной скрипит, когда оно установлена коробка, этого не слышно. Переходим к выжимному. Можно, конечно, грешить на выжимной, что он телепается, шумит при проворотах, но это его такая конструктивная особенность. Так он тихо все работает. Выжимной тут в порядке. Все вопросы к маховику. В общем, сложности работа заняла 4 часа. Помимо того,